тот промозглый вечер, когда ледяной ветер хлестал по улицам, как напоминание о том, что даже самый роскошный город умеет быть беспощадным. В дверь старого приюта вошел мужчина, чье появление здесь казалось почти невозможным. Его пальто стоило больше, чем весь годовой бюджет этого места, а шаги звучали уверенно, но внутри них таилось что-то надломленное. Его звали Леонид Артемьев, миллиардер, инвестор, человек, о котором писали журналы, обсуждали ток-шоу и за которым тянулся слух о том, что он превратил собственную жизнь в холодную империю. Он пришел инкогнито, без охраны, без камер. Просто словно шел туда, куда вело его внутреннее беспокойство, от которого невозможно было избавиться ни деньгами, ни властью. Но все изменилось в тот момент, когда он увидел ее. На старом матрасе, сжимаясь от кашля, укрытая тонким одеялом, сидела женщина с растрепанными волосами, бледным лицом и руками, дрожащими от холода. И если бы он не остановился, если бы не всмотрелся чуть внимательнее, он бы не поверил. Это была она. Та, о ком он старался забыть последние 3 года, но чье имя все равно все время ударяло по памяти, как невыключенный будильник. Варя. Она подняла глаза, медленно, будто любое движение причиняло боль, и замерла. Узнала его сразу. Но вместо признания, вместо удивленного «ты» или хоть какого-то эмоции, в ее взгляде была лишь тишина. Такая глубокая, что Леонид почти физически почувствовал, как что-то острое пронзило его грудь. Он сделал шаг вперед, потом второй. «Варя», только это слово смог выдавить. Она снова закашлялась, прикрывая рот ладонью, и отвернулась, словно не хотела, чтобы он видел ее слабость. Словно стыдилась. А он стоял и не мог понять, как. Как она, всегда гордая, принципиальная, та, что ушла от него, когда узнала о его предательстве, та, что исчезла, не взяв ни копейки. Как она оказалась здесь, среди людей, у которых не было ничего. «Простите, нужно пройти», — пробормотала рядом медсестра, но Леонид не двинулся. Его ноги словно вросли в пол. Он не видел Варю почти 1000 дней. Ни одной фотографии, ни одного слуха. Она исчезла, как будто стерла себя из его блестящей, но пустой вселенной. А теперь она сидела здесь, едва дыша, в одежде, которая была ей не по размеру, с глазами, лишенными прежнего огня. Ему казалось, что все вокруг него исчезло. Шум, запахи, свет ламп. Только она. «Ты, почему ты здесь?» Голос сорвался, звучал тихо, почти боязливо. Она не повернулась к нему. Не ответила. Ее плечи только немного дрогнули, будто от холода, а может, от того, что она просто не хотела снова видеть человека, который разрушил ее мир. Кто-то из волонтеров подошел ближе, бросив взгляд на Леонида, но не сказав ни слова. Просто состроил лицо. Еще один богатый турист пришел посмотреть на бедных. Но он не обращал внимания. Он видел только Варю. Мир сузился до одного дыхания. Ее, сбивчивого, слабого, болезненного. «Позволь мне помочь тебе», — хрипло произнес он, протягивая руку. Ее взгляд задержался на его пальцах, ухоженных, сильных, уверенных, такими же, какими они были, когда он разбивал ей сердце. Она отвернулась вновь. И впервые за все годы безупречного успеха Леонид почувствовал себя абсолютно беспомощным. «У нее тяжелое воспаление», — прозвучал позади спокойный голос медработницы. «Мы делаем все, что можем, но ей нужен нормальный уход. И чуть больше времени. Она почти не ест. И почти не говорит». Эти слова, ровные и профессиональные, ударили по нему сильнее, чем любой скандал, любая бизнес-угроза, любой провал. Он давно не умел бояться. Но сейчас страх встал у него за спиной, холодный, липкий, настоящий. Страх потерять ее окончательно. Он опустился рядом на корточки, пытаясь поймать ее взгляд. «Варя, посмотри на меня. Пожалуйста». Она медленно подняла глаза. И в них, впервые за долгие годы, не было ни ненависти, ни любви. Только усталость. Глубокая, тяжелая. И тихая фраза сорвалась с ее губ, словно она говорила не ему, а самой себе. «Ты пришел слишком поздно». Но он покачал головой, отчаянно, будто хотел захлопнуть эту реальность обратно. «Нет, нет, Варя, я не позволю». Что именно он не позволит,
Он даже не успел договорить. Потому что в этот момент она снова закашлялась, тяжело, болезненно, и ее тело качнулось. Он успел подхватить ее, прежде чем она упала. Ее голова легла ему на плечо, легкая, как будто невесомая, будто она была не женщиной, а тревогой, которую он носил внутри все эти годы. И пока волонтеры бежали за врачом, Леонид понял только одно – он не отпустит ее снова. Не на этот раз. Но даже он еще не знал, что именно вскроется, когда Варя придет в себя, и что ее исчезновение 3 года назад было совсем не тем, чем он считал. Ее дыхание становилось все более рваным, и Леонид чувствовал, как с каждым ее выдохом что-то внутри него ломается. Он держал Варю, почти не дыша сам, боясь даже на секунду ослабить хватку, будто она могла рассыпаться в его руках, как тонкий лед под тяжестью зимы. Врач подоспел быстро, но даже его профессиональный голос, спокойный и собранный, не смог разорвать напряжение, которое сдавливало пространство вокруг. «Аккуратно. Переложите ее сюда». Он развернул носилки, и Леонид медленно, почти неохотно, опустил Варю, чувствуя, как ее пальцы невольно скользнули по его ладони. Но даже этот мимолетный контакт оставил жгучий след. Она в критическом состоянии. Нам нужно везти ее в медблок. Врач бросил короткий, оценочный взгляд на Леонида. «Вы родственник». Вопрос прозвучал как удар. И в то же время, как издевка. Он открыл рот, но слова застряли в горле. Не имел он права назвать себя кем-то. Не после всего. Он замялся. Я тот, кто оплатит все, что нужно. Любое лечение, любые лекарства, любые условия. Врач коротко кивнул, но без восторга. Здесь деньги не впечатляли, впечатляло время. А его у Вари становилось все меньше. Хорошо. Главное, не мешайте. Он ушел вместе с носилками, и Варя исчезла за занавеской, оставив Леонида стоять среди людей, которые смотрели на него с любопытством, недоверием, кто-то с откровенной неприязнью. Но он не замечал взглядов. Он был словно в вакууме. Сколько времени прошло, минут 10 или час, он не понял. Только когда медсестра тихо коснулась его локтя, он очнулся. «Вы можете пройти. Она в отдельной палате». Он шагнул внутрь, и сердце сделало болезненный скачок. Варя лежала на обычной больничной койке, укрытая чистым, но тонким одеялом. Она казалась еще слабее, такой, что казалось невозможным, что это та же женщина, которая когда-то могла спорить с ним до хрипоты, смеяться так, будто мир принадлежит ей, и смотреть так, будто она видела человека, а не его состояние. Он подошел ближе. Сел. Взял ее холодную ладонь в свою. «Почему ты не сказала?» Шепотом, как будто боялся разбудить ночь за окном. Ответ пришел не сразу. Ее губы дрогнули, и она приоткрыла глаза. «Сказать, что?» Голос сорвался, словно каждая буква ранила ее изнутри. Он провел большим пальцем по ее пальцам. Осторожно, почти благоговейно. «Что тебе нужна помощь. Что ты в таком состоянии. Что ты одна. Ты исчезла. Ты просто исчезла, Варя. Я искал тебя. Годами». Ее дыхание чуть сбилось, и она отвела взгляд. «Ты искал меня, чтобы... что?» «Вернуть себе спокойствие. Закрыть незавершенный гештальт. Убедиться, что я не стала тебе помехой». Слова были тихими, но в них звенела боль, острее любого крика. Он сжал ее руку сильнее. «Нет. Чтобы...» Он тяжело вдохнул. «Чтобы вернуть тебя. Чтобы попросить прощения за все. Чтобы сказать то, что должен был сказать 3 года назад». Она закрыла глаза, будто его признание причиняло боль. «Леонид», — тихо произнесла она, — «мы слишком далеко зашли. Этого не вернуть. Я не верю». Голос сорвался. «Не могу поверить». Она снова закашлялась, и он быстро поднес стакан воды, помогая ей подняться. Ее слабые пальцы коснулись его запястья, и это касание обожгло его сильнее любого признания. «Ты не понимаешь», — прошептала она, откинувшись на подушке. «Я ушла не из-за тебя. Не только из-за предательства. Она замолчала и сжала простыню, будто держала за нее, чтобы не утонуть в воспоминаниях. «Мне пришлось уйти». «Почему?» Он наклонился ближе, почти боясь услышать ответ.
Она медленно повернула к нему голову, и в ее глазах впервые за весь вечер мелькнул страх. Настоящий. Глубокий. «Потому что я защищала не себя», — прошептала она, — «а тебя». Он отпрянул, будто на него выплеснули кипяток. «Меня? От чего?» Но она снова закрыла глаза, словно силы кончились. «Это не важно. Все уже прошло». «Нет». Он качнул головой, едва сдерживая нарастающую панику. «Если ты исчезла ради меня, я хочу знать». Она не ответила. Только ее рука слабым движением скользнула вниз, и Леонид, подняв ее, увидел на внутренней стороне ладони свежий след от инъекций, не от врачей, не от процедур, а от чего-то грубого, небрежного, сделанного задолго до сегодняшнего дня. Он побледнел. «Варя, кто это сделал? Почему ты молчала?» Она тихо прошептала, едва касаясь дыханием его кожи. «Потому что если бы я сказала, ты бы погиб». Его сердце остановилось на мгновение, а затем забилось так, что он услышал собственную кровь в ушах. Но он еще не знал, что правда, которую Варя скрывала, была намного страшнее, чем он мог представить. От этих слов воздух в палате стал тяжелым, словно стены придвинулись ближе, сдавив пространство. Леонид почувствовал, как холод пробежал по позвоночнику, хотя в комнате было тепло. Он наклонился ближе, пытаясь поймать ее взгляд. Но Варя словно уплывала куда-то вглубь себя, будто каждое слово, сказанное ей, отнимало силы, которых у нее и так не осталось. «Варя, кто?» – прошептал он, и голос его дрогнул. «Кто мог угрожать мне через тебя? Ты должна была сказать, ты должна была довериться мне». Она слегка повернула голову, ее глаза, потускневшие, но все еще живые, задержались на нем. На секунду в них мелькнула та прежняя женщина, которая когда-то смеялась, бросала вызов всему миру и не боялась его, самого Леонида Артемьева. «Я хотела», – прошептала она, – «но после той ночи у меня не было выбора». Он напрягся всем телом. Той ночи. Он знал, о какой ночи она говорит. О самой черной, самой постыдной в его памяти. Той, что разрушила все между ними. Варя. Он хотел что-то сказать, оправдаться, объяснить, но она подняла дрожащую руку, словно пытаясь остановить его. «Не сейчас», — тихо выдохнула она. «Не надо возвращаться туда. Дай мне 1 минуту. Немного воздуха». Он кивнул и встал, давая ей пространство, но, отойдя на шаг, сжал кулаки так сильно, что ногти впились в ладони. Гнев, вина и страх смешались внутри, превращаясь в неуправляемый поток. Он смотрел на нее, такую слабую, уставшую, почти прозрачную, и не мог понять, как она несла такую ношу одна. Почему она не позвонила? Почему не пришла? Почему выбрала исчезнуть вместо того, чтобы довериться ему хоть немного? Но ответ был прост. Он сам дал ей причину не верить в него. Варя попыталась подняться, но ее тело дрогнуло, и она снова опустилась на подушку. Леонид сразу оказался рядом, подхватив ее так мягко, будто боялся причинить еще одну боль. «Осторожно», — сказал он, и голос его стал тихим, почти ласковым. Она не отстранилась. Наоборот, ее голова опустилась ему на плечо, как будто это движение было неосознанным, инстинктивным. Как будто тело помнило то, что разум давно похоронил. Несколько секунд они сидели так. Минуты. Может, целую вечность. Потом Варя прошептала, едва когтями цепляясь за сознание. «Это началось после твоего разговора с Корнеевым». Леонид резко втянул воздух. «Корнеев». Это имя было как выстрел. Резкое. Без предупреждения. Человек, который когда-то был его партнером. Влиятельный, опасный, с деньгами, сетью связей и темной стороной, о которой никто не говорил вслух. Леонид отстранился, пытаясь разглядеть ее лицо. «Корнеев! Он угрожал тебе!» Варя тихо кивнула, и это короткое движение ударило по нему сильнее, чем любая правда, которую он ожидал услышать. Он сказал, голос ее дрогнул, и она прикусила губу от боли. Он сказал, что если я не исчезну, если я не уйду от тебя, то следующую статью в новостях будут писать не про наши отношения, а про твое. Она запнулась, голос сорвался на шепот. Внезапное трагическое исчезновение. Леонид побледнел. Сердце замерло на мгновение,
а потом ударила так сильно, что потемнело в глазах. Он угрожал мне. Тихо, почти беззвучно. Она снова кивнула. И не только. Он показал мне фотографии. Досье. Людей, которых он убрал. Он сказал, что я — щель в твоей броне. И что если я не уйду, то через меня он уничтожит тебя. Она закрыла глаза, слеза скатилась по щеке. Я не могла позволить, чтобы с тобой что-то случилось. Она отвернулась, будто стыдясь своих слов. Потому я исчезла. Жила как призрак. Сменяла адреса. Теряла работу за работой. Он следил. Он угрожал. Ее дыхание сорвалось. Я думала, что выдержу. Думала, что главное, чтобы ты был в безопасности. Что однажды все закончится. Но... Она снова закашлялась, уже тяжелее. Леонид вскочил и поддержал ее спину, пока приступ стихал. «Но я ошиблась», — прошептала она. «Я слишком устала бежать». Он провел рукой по ее волосам, сжав зубы так, что скулы побелели. «Варя!» Голос стал сиплым, угрожающим, сдерживающим бурю, которая рвалась наружу. «Ты должна была сказать мне. Я бы защитил тебя. Я бы разобрал Корнеева по косточкам. Я бы... Ты бы погиб», — перебила она мягко. «Он был слишком близко. Слишком силен. Я не могла потерять тебя снова. Не так». Ее признание упало между ними, тяжелое, как камень. Она не ненавидела его. Она не мстила. Она спасала его ценой собственной жизни. Он сел рядом, накрыл ее ладонь своей, и впервые за много лет его голос сорвался. «Варя, я не позволю ему тронуть тебя. Ни сейчас, ни когда-либо. Пока я дышу, никто не посмеет приблизиться к тебе». Ее глаза слегка приоткрылись, и в них на миг мелькнуло что-то похожее на веру, но еще слабое, как огонек свечи на ветру. Но прежде чем она успела ответить, дверь палаты резко распахнулась. И мужчина в длинном темном пальто вошел внутрь так уверенно, как будто это место принадлежало ему. Без стука. Без разрешения. Без страха. Леонид поднялся мгновенно, инстинктивно закрывая Варю собой. Незнакомец улыбнулся тонко, хищно. В его взгляде уверенность, спокойствие и опасность. «Добрый вечер, Артемьев», — произнес он тихо. «Ты слишком долго искал правду. Пора поговорить о том, чего тебе никогда не следовало знать». Леонид почувствовал, как в нем что-то хрустит, не кости, не мышцы, а то внутреннее спокойствие, которое он привык носить, как броню. Этот человек, стоящий в дверях, был угрозой, явной и без стеснения заявленной. Тот, кто приходит без стука, приходит не говорить, а решать. Он не знал его имени, но уже понимал, это человек Корнеева. Или кто-то хуже. «Ты кто?» Голос Леонида был ровным, но под ним кипела ярость. Незнакомец медленно прикрыл дверь, будто заботясь о тишине. Затем сделал пару шагов вперед, пряча руки в карманах пальто, словно демонстрируя полное отсутствие страха. «Тот, кто долго наблюдал за тобой», — сказал он спокойно. «И тот, кто слишком хорошо знает, что ты не должен был появляться здесь. Ни сегодня, ни сейчас». Леонид шагнул вперед, заслоняя Варю полностью. Ее дыхание стало чуть чаще, то ли от боли, то ли от страха. «У тебя ровно 3 секунды, чтобы объяснить, каким правом ты ворвался в медицинскую палату», — произнес он холодно. «И 1 секунду, чтобы уйти». Незнакомец тихо усмехнулся. «Артемьев, Артемьев, ты все такой же. Всегда думаешь, что мир принадлежит тебе, что угрозы можно покупать, а опасность — игнорировать. Но вот в чем проблема, ты так ничего и не понял». Его взгляд сместился на Варю, и она чуть вздрогнула. Леонид почувствовал это движение всем телом. Он сделал шаг еще ближе к незнакомцу. «Посмотри на меня. Только на меня», — произнес он, сжимая челюсть. «А, я смотрю», — ответил мужчина. «И вижу человека, который думает, что все под контролем. Что его деньги — это ключ от всех дверей. Но ты ошибаешься. Контроль давно ускользнул. И вот почему». Он достал из кармана маленький конверт. Бросил его на край больничной тумбы, как ненужную бумажку. «Это лишь часть того, что ты ищешь. Остальное», — он слегка наклонил голову, «зависит от того, насколько ты готов слушать.
Леонид не двинулся. Он был похож на сжатую пружину, которая готова распрямиться в любую секунду. Незнакомец продолжил. «Ты думаешь, что Корнеев угрожал твоей женщине?» Что он хотел убрать тебя? Что он главный в этой игре? Вы оба заблуждаетесь. «Понимаешь, настоящие игроки не показывают своих лиц. Они используют других». Он развернулся, как будто собирался уйти, но остановился на полпути, бросив через плечо. А она, взгляд скользнул обратно к Вуле, пострадала не из-за твоей слабости, а потому что знала слишком много, и попыталась выйти из игры, не спросив разрешения. Варя, задыхаясь, попыталась приподняться, но силы покинули ее. Только глаза, широко распахнутые от ужаса, говорили больше слов. «Не слушай», — прошептала она, но голос сорвался на шипение. Леонид сразу оказался у ее изголовья, но взгляд не отрывал от гостя. «У тебя 5 секунд, чтобы уйти», — повторил он, голосом низким и опасным, «или ты отсюда выйдешь уже не своими ногами». Мужчина поднял руки мирным жестом. «Расслабься, Артемьев. Я пришел не для того, чтобы трогать ее или тебя. Мое дело — передать сообщение. Все остальное решается на другом уровне». Он подошел к двери и, уже держа руку на ручке, произнес. «Тебя ждали сегодня. Но ты выбрал прийти сюда. Не самое умное решение». Потом он открыл дверь и добавил. «И не пытайся играть героя. Ваша история только начинается. И не уверен, что ты готов узнать, кто на самом деле стоит против тебя». Дверь закрылась, оставив за собой тяжелую тишину. Леонид остался стоять, словно все происходящее было иллюзией. Но Варя, слабым движением схватив его за запястье, вернула его в реальность. «Ты не должен был его видеть», — прошептала она. «Теперь все начнется заново». Он сел на край кровати, его взгляд стал жестким, как сталь. «Нет, Варя, теперь все закончится. Я найду Корнеева. Найду тех, кто стоит за ним. И разберу их игру по частям. Но сначала...» Он обхватил ее лицо ладонями, осторожно, будто боялся причинить боль. «Сначала ты поправишься, и я узнаю все. В каждую деталь». Она зажмурилась, будто сдерживая слезы. «Они не отпустят нас», — прошептала она. «Ты не понимаешь». «Я все прекрасно понимаю», — отрезал он. «Ты 3 года защищала меня. Теперь моя очередь». Она попыталась что-то сказать, но в этот момент лампа у ее кровати неожиданно заморгала, вспыхнула и погасла. Затем погас свет во всей палате. За стеной кто-то вскрикнул. Раздался шум, беготня, голоса. Система аварийного освещения включилась через несколько секунд, но свет был тусклым, тревожным. Леонид вскочил, чувствуя, как в груди растет нехорошее предчувствие. «Что происходит?» — спросил он почти шепотом, хотя ответ был очевиден. Варя с трудом открыла глаза, ее губы дрогнули. «Это Ани?» И в следующую секунду в коридоре раздался глухой звук, будто кто-то выбил дверь или уронил что-то тяжелое. Леонид повернулся к двери. Плечи напряглись. Глаза стали холодными, как лед. Он понял одну вещь. Игра началась прямо сейчас. И он не собирался отступать. Коридор за дверью будто превратился в живое существо, дышащее шумом, тревогой и нарастающей угрозой. Тусклые аварийные лампы вспыхивали и гасли, создавая ощущение, что тьма двигается, словно приближается. Леонид замер на секунду, прислушиваясь. Шаги. Чужие. Тяжелые, слаженные. Люди, которые не бегут, идут. Те, кто знает, что их не остановят. Он подошел к двери, положив ладонь на холодный металл, но не открывая. Тихий, почти незаметный звук, шорох ткани, сдержанное дыхание, едва уловимое касание подошвы пола, подсказал ему, что в коридоре стоят как минимум 3. Он обернулся к Вуле. Она смотрела на него широко раскрытыми глазами, в которых плясал страх, смешанный с отчаянием. «Не выходи», — прошептала она. «Они пришли не за мной». «А за кем?» — тихо спросил он, хотя ответ уже висел в воздухе, тяжелый и неизбежный. Она не ответила, только отвернулась и сжала простыню. Шаги остановились прямо у двери. Леонид напрягся, готовясь к рывку, но вместо взлома раздался короткий металлический щелчок. Снаружи по двери провели чем-то железным, словно слегка касаясь, проверяя,
тут ли он. Потом послышался голос. Спокойный. До жути спокойный. Артемьев, ты внутри. Мы знаем. Леонид повернул голову к Варе, ее дыхание участилось. Она закашлялась и закрыла лицо ладонями. «Не реагируй», — сипло выдохнула она. «Они проверяют. Если откроешь, все». Но голос за дверью продолжил, будто слышал каждую ноту ее паники. «Не бойся. Мы не зайдем внутрь. Пока. Нам лишь нужно убедиться, что ты понял, твой мир заканчивается. Все, что ты знал, что считал прочным, рушится. И началось все не сегодня, не в приюте и даже не 3 года назад. Пауза. Началось в тот момент, когда ты решил стать слишком важным для тех, кто любит тишину». Леонид стискивал зубы. Удары пальцев по дверной ручке, легкие, даже игривые, сводили его с ума. Он не выдержал. «Кто вы такие? Чего хотите?» Раздался смешок. Негромкий. Человеческий, но без намека на человечность. «Хочешь правду сейчас?» «Нет, ты ее не выдержишь. Но очень скоро ты будешь умолять, чтобы мы остановились. И знаешь, что самое прекрасное?» Голос стал мягче, почти дружелюбным. «Ты не сможешь защитить ее. Ни себя, ни ту маленькую жизнь, что ты даже не знаешь, что потерял». Эти слова ударили по Леониду, как ток. Тело вспыхнуло огнем, дыхание вырезало горло. Он резко повернулся к Вуле. Она побледнела. Слишком сильно. Слишком резко. Он шагнул к кровати, сердце забилось в безумном ритме. Что он имел в виду? Варя, что он? Она крепко закрыла глаза, будто боясь самого вопроса. За дверью послышался легкий удар, будто кто-то ладонью хлопнул по металлу, как прощальным жестом. «Мы еще увидимся, Артемьев. Совсем скоро». Тишина. Шаги. 3, нет, 4. Уходили по коридору уверенно, медленно, без суеты. Люди, контролирующие все вокруг настолько, что им не нужно скрываться или торопиться. Когда их звуки исчезли, напряжение еще долго висело в воздухе тяжелой, почти токсичной тенью. Леонид стоял, не отрывая взгляда от двери. Только спустя несколько секунд он повернулся к Вуле и подошел ближе. О какой жизни он говорил? Тихо, почти нежно, но с огнем под каждой буквой. Ее губы дрогнули. Она открыла рот, но вместо слов только слабое дыхание, похожее на оправдание. Он сел рядом, накрыв ее пальцы своей ладонью. «Варя, скажи мне». Несколько секунд она молчала. Потом раскрыла глаза, и в них мелькнуло то, чего он боялся больше всего. Глубокая, изнуряющая боль. И вина. И та самая истина, которую она прятала не 3 года, а намного дольше. «Я была беременна», — наконец прошептала она. «Когда уходила?» Эти слова разрезали воздух, как нож. Леонид замер, кровь застыла в венах. Варя продолжила, едва не захлебываясь от сглатываемых эмоций. «Я узнала об угрозах. О том, что хотят убрать тебя. И я не могла позволить. Не могла рисковать 2 жизнями. Твоей и той, что росла внутри меня». Ее голос сорвался. «Я хотела сохранить ребенка. Спрятать нас обоих. Но произошел выкидыш. На 3-м месяце. И Корнеев, он понял. Он узнал. Он сказал, что теперь мне больше нечем угрожать тебе, и что я больше ему не интересна. И я ушла. Из города. Из всего. Из себя». Она опустила взгляд. «А потом ты уже был слишком далеко. И я не смогла вернуться». Леонид сидел неподвижно, как каменное изваяние. Но внутри все рушилось. Его дыхание стало тяжелым, взгляд помрачнел. «Ты потеряла ребенка из-за него?» Тихо, но страшно спросил он. «Из-за страха. Из-за бегства. Из-за всего», прошептала она. Он закрыл глаза. Пальцы сжались на ее руке. Но в этот момент в коридоре снова раздался звук. Совсем иной. Быстрый бег. Дверь рывком открылась, и в палату влетела медсестра. «Нам нужно срочно эвакуировать всех пациентов. Электрика отключена по всему зданию, камеры не работают, охрана исчезла. Мы не можем понять, что происходит, но по приюту ходят неизвестные. Некоторые двери взломаны». Она смотрела на Леонида, как на единственного, кто мог что-то сделать.
А он встал, медленно, как человек, который наконец понял. Он больше не наблюдатель. Он — цель. И время выбора закончилось. Он посмотрел на Варю, потом на дверь, за которой уже слышались далекие, но приближающиеся звуки. «Мы уходим», — сказал он тихо. «Немедленно». Но даже он еще не знал, что то, что ждет их за пределами палаты, лишь начало гораздо более страшной игры, в которую они оба уже втянуты. Филипп стоял возле огромного панорамного окна своей спальни, наблюдая, как тусклые огни города медленно растворяются в утреннем тумане. Дом был тише обычного. Даже тишина казалась настороженной, как будто весь мир ждал вместе с ним. Слова доктора звенели в голове, пугающе, неотвратимо, но впервые за долгое время не звучали приговором. Анна сможет выкарабкаться. Ей нужны условия, лечение, спокойствие и, возможно, место, где она будет чувствовать себя в безопасности. Он провел ладонью по холодному стеклу, как будто пытаясь стереть из памяти тот момент, когда увидел ее в приюте, сгорбленную, дрожащую, чуждую самой себе, но все равно до боли знакомую. Тогда внутри него что-то сломалось, а что-то другое пробудилось. Чувство, которое он когда-то так упорно душил, вернулось с удвоенной силой. Но теперь все зависело не от него. Анна должна была принять решение сама. Когда дом погрузился в предрассветный полумрак, Филипп спустился в гостиную. Плотные шторы скрывали улицу, но все равно казалось, что утро уже стучится в стены. Он услышал тихий шаг позади. Музыка в его голове оборвалась. Он обернулся и увидел Анну. Она стояла у входа, в мягком свитере, который он оставил возле ее комнаты. Лицо все еще бледное, но глаза, они сияли. Живые, обозначающие возвращение, которое он боялся даже представить. «Ты не спишь?» — спросил он осторожно. «Я хотела поговорить», — произнесла она и слабо улыбнулась. Она подошла ближе, неуверенно, словно все еще боялась наступить на что-то хрупкое. Он жестом пригласил ее сесть, но Анна покачала головой. «Филипп», — сказала тихо, и в этом обращении было все — память о прошлом, боль, растерянность. «Спасибо, что забрал меня из того места. Я не знаю, что было бы со мной дальше». Он не доверял себе ответить сразу. Просто слушал, внимательно, всей грудью. «Но я не могу принимать решения, не поняв, что между нами осталось. Или осталось ли что-то вообще?» Его сердце болезненно дернулось. Да, вот оно, настоящее испытание. Не деньги, не власть, не враги, а это. Один вопрос, от которого зависела вся их дальнейшая история. «Анна». Он поднялся и подошел к ней медленно, чтобы не спугнуть. «Я давно пытаюсь понять, как все так вышло. Почему мы потеряли друг друга? Я думал, что наша любовь». Он на секунду замолчал, подбирая слово, что она давно разрушена. «Но когда я увидел тебя там...» Он сжал пальцы в кулак, вспомнив тот кашель, дрожь ее плеч, усталость в глазах. «Я понял, что мне все равно. На гордость, на прошлые ошибки, на то, что подумают другие. Единственное, что было важно, что ты жива, и что у меня еще есть шанс помочь тебе». Анна смотрела на него, и по щеке медленно скатилась слеза. Она сразу вытерла ее, как будто боясь показать слабость, но Филипп аккуратно взял ее ладонь. «Если ты позволишь», — произнес он мягко, — «я хочу быть рядом. Не давить, не требовать. Просто быть». Несколько секунд она молчала. Потом глубоко вдохнула и шагнула ближе. «Я хочу попробовать, Филипп. Но я боюсь. Ты же понимаешь». «Понимаю», — честно ответил он. «Я тоже боюсь. Но впервые в жизни страх не управляет мной». Она выдохнула, будто сбрасывая тяжесть, которую носила годами. И в этот момент он увидел не прежнюю Анну, не ту, которую помнил, а новую. Человека, прошедшего через боль, борьбу, унижение и все еще готового подняться. «Тогда давай попробуем», — сказала она почти шепотом. Филипп прижал ее к себе, осторожно, будто боялся раздавить. Но она ответила объятием, крепким, уверенным. Дом, который долгие месяцы казался пустым, вдруг наполнился теплом, запахом ее волос, хрупким, но реальным ощущением надежды. Дни после этого стали тихими, но наполненными смыслом.
Анна постепенно восстанавливала силы. Врач приходил ежедневно, домработница следила, чтобы она не перенапрягалась. Иногда Анна сидела у камина, кутаясь в плед, читала книги или просто смотрела на огонь, размышляя о своем. Иногда Филипп присаживался рядом, не спрашивая ни о чем, позволяя ей самой решать, где начинается их разговор. Но однажды утром Анна пришла к нему в кабинет. Движения ее были легче, увереннее. На губах едва заметная улыбка. «Я думала», — начала она, — «о нашем будущем. О том, что ты сказал. О том, что было между нами». Он отложил документы. Все внутри напряглось. И Анна сделала шаг к нему. «Я хочу не просто жить у тебя, Филипп. Я хочу жить с тобой. По-настоящему». «Но...» Она подняла на него глаза. «Только если ты готов не спасать меня, а идти рядом. Не впереди. И не сзади. Рядом». Филипп встал. И впервые за многие годы улыбнулся искренне, без тени прошлых сомнений. «Это все, чего я когда-либо хотел». Она протянула ему руку. Он взял ее, как будто заново, впервые, с трепетом и уважением. И в этот момент солнце, наконец, пробилось через плотные облака и залило комнату теплым светом, словно мир сам решил благословить их новый путь. Анна стояла перед ним, не сломленная женщина из приюта, а человек, который выстоял, и которого он больше никогда не позволит потерять. И когда она шагнула ему навстречу, он понял, их история не заканчивается. Она только начинается.